Передніх передачах ми разом з провідним спортсменом Василем Брагіним розповіли та показали чимало цікавого: а саме про тактику, ловлі, техніку закиду, підготування спортивної снасті. Сьогодні експерт продовжить розповідь про види монтажу та грузила. Я хотів запитати після поводка, ж починається груза, так розумію, да? А от скажи мені, отут уже починається грузі. Ні, ну тут ще є кліпса. Та ви ми грузин, поговоримо. Так? Да є після... разневі поводка з оснасткою. На мою думку. все-таки грузило рыба бачить. И это какие то сторонний предмет, и она, в принципе, має каким-то чином и лекаться. Мне кажется, чем дольше поводок, тем спокойнее рыба возьмет наживку. Чи это не так? Не, но ну мы можем подобрать груз под цвет дна. Если есть коричневое дно, у нас идут грузы коричневого цвета. Если есть какие-то водоросли тина, у нас идут грузы зеленого цвета. То есть есть разновидность грузов например вот есть и разные варианты это вот маркерный груз мир я делаю сейчас еще груша вот груз еще есть нас называется бомб вот плоский для мула груз для да да это у нас груз называется горизонт считается дальнобойный, то есть разновидность игру груза есть. есть и все, разные цвета все, можно подобрать все-таки если, если это спортивный водоем до 12, до 12 сантиметров если это водоем не спортивный mm -hmm. можно делать до 20 сантиметров поводки потому что там рыба берет жадно четко <laughs> как по, -по, -по, по положено понял так Дякую. грузы я ложу назад вот. И сейчас мы свяжем монтаж комбинированный с флюрокарбоном. То есть это делается то же самое, только мы довязываем флю... Флю... флюрокарбон. Флюрокарбон да. ⁇ вот, это то, что рыба на дне не видит. крем того, что его не видно, Я бачу вин жестче, чем обычайно а а а ну, а Дело вид... в том, что происходит, может быть, засекание лучше. Каменный поводок ⁇ это когда очень чистое дно. То есть И... когда рыба видит значит я еще один монтаж вязать не буду у нас есть готовый монтаж просто я покажу как к нему привязывается флюрокарбон очистили вот. сделали обрезку но еще я ставлю сюда небольшую отгрузку которая называется по моему синкерс которые есть небольшими утяжелителями и они прижимают флюрокарбон к дну надо синкерс одевать с этой стороны почему тогда мы его загоняем на узел загоняем на узел и как бы усиливаем сам поводок ну, сейчас я покажу вот мы сделали одеваем мы сюда синкерс вот так вот вот мы его сюда загоняем до самого конца обычно соединение с люрокарбоном я делаю не более трех Uh -huh. Это самое до, до 100. Да. Плюс даже, если нужно немножко приподнять бойл на 5 сантиметров, как раз высота крючка, высота бойла, плюс 3 сантиметра, 5 сантиметров до, достаточно. Но в принципе, когда э, мы делаем плавающие монтажи, есть тоже способы монтажей просто с флюрокарбоном, без э, мягкого поводочного материала. Вот мы надели сюда синкерс. Теперь мы значит, вяжем флю флюрокарбон флюрокарбон я, я вяжу таким же самым узлом как я связываю шок лидера с леской значит мы делаем петлю на флюрокарбоне вот мы сделали ага. петлю вот значит в эту петлю мы одеваем поводковый материал вот Вот у нас получилось ага. и смотри что получается если мы оставим большое расстояние когда мы будем стягивать поводковый материал еще вытянется ага. мы будем иметь большое расстояние поэтому я подтягиваю петлю на полтора сантиметра. Вот так вот я, я оставляю. И потом мы начинаем накручивать поводковый материал 7-8 оборотов. И потом мы загоняем оставшуюся часть поводка в петлю флюрокарбона. Вот. И у нас получилось вот такое соединение. Вот. Значит, теперь мы оставляем длину поводка, которая нам нужна. Например, нам нужна будет длина поводка 15 э, с, сантиметров. Значит, и зная, что будет э, растяжение, поводковый материал до, должен хорошо э, сесть на флюорокарбон, хорошо его зажать. То есть отсюда еще выйдет один. Сантиметр. Опять мы берем линеечку. Если это столь важно, если это не важно, можно не, не, не мерить. Вот мы берем крючок. Вот, тут у нас получается 15 сантиметров. Добавляем сантиметр на растяжку флюорокарбона. Добавляем 3 сантиметра на вязку этого самого поводка. Почему я не затягиваю с -с -с сейчас? Потому что у меня нету второго основания как бы, для для затяжки. И когда я если начну мять флюорокарбон, он имеет как бы память, и он сразу на, на рыбалку мы забросить не сможем, мы должны а -а -а. его растянуть в нашей поводочнице. Значит, мы его также отрезаем, вот, делаем петлю. Было чуть больше, там, 5 сантиметров взять, потому что немножко жест, жесткий вот. Опять намочили. Вот мы сделали петлю. Вот у нас получилась вот такая снасть. Мы еще пока ничего не затягивали. То есть, э, как бы, руками это не затягивается, потому что может крючок выскочить, может порваться что-то. Крючок может травмировать э, человека. Поэтому мы применяем поклевка на второй. Сейчас амур опять будет. Видишь? Пейджер ага. заморгал. Сейчас есть. будем ждать. Амурчик где-то опять... А? Да, опускание немножко было, где-то он шевелит бой. Вот, значит, вот мы получили, вот так вот мы имеем два зажима. Опять мы смачиваем эту деталь и эту деталь. Делаем, что можно взять зубы чуть-чуть, делаем затяжку. И сейчас мы видим, как будет крутиться поводковый материал. Вот, видишь, как uh -huh. немножко он крутится, он вытягивается. Все. У нас получилась капитальная затяжка. Которая ни в каком случае не должна развязаться и нас подвести. И когда мы отрезаем концы, обязательно флюорокарбоне нужно немножко оставлять. Вот, хотя бы 2 миллиметра. Вот мы оставляем здесь. Значит, здесь, так как у нас будет э, синкер затягиваться больше, и у нас, когда мы будем ловить крупную рыбу, может поводок немножко вытягиваться. Мы оставляем здесь 5 миллиметров. Потому что мы его закроем вот и опять мы отрезаем флюорокарбон оставляем тоже мы 2 мм здесь вот а теперь uh -huh. у нас получился вот такой вот поводок теперь мы опять это дело мочим и в обратную сторону от крючка затягиваем синкерс если мы затягивать с этой стороны нам, нам мешает упор uh -huh. и плюс крючок может сорваться можно повредить а так он заходит идеально Име, имеем что у нас получилось так вот, пожалуйста. Ну, получилось 17,5 см с крючком. Бестон надевается с помощью иголки. И поводок готовый к при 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 применению. Немного. Вот. Вот у нас получилось такой вот монтажик. Вот. Вот для, как -то так. для чего мы одеваем ну это, это мы поговорим об этом позже в другой раз потому что это уже идет значит разговор о безопасной клипсе или же это идет о монтаже вертолет или же это идет о других монтажах угу. прочее прочее об этом мы поговорим в другой раз сейчас наша основная задача показать людям как правильно вяжется монтаж не монтаж а поводок именно для ловли на, на волос не обязательно сюда цеплять бойл так же самое может цеплять горох я дуже дякую за докладную размову я думаю Що ми продовжимо це в наступній програмі, почнемо розмовляти певно про те, що йде далі за поводком. Особисто для мене, да, сьогодні, ти все-таки показав, що в принципі риболов-спортсмен може знайти підхід до такої звичайної водойми, де немає багато риби в принципі, вона є, але її не настільки багато і. Цей подход, конечно, потрібен певный час. То есть прошло, здесь у нас по сути сутки, да, прошли до того часу, когда ты визначився, Як на что э, будет клевать тут рыба? И в подальшем уже цей процесс, я думаю, пойдет ну, більше. Да, по сути, ну да, вообще в при при принципе рыболовная сессия должна быть не менее двух суток. Двое суток это минимальное. А вообще по-нормальному это трое, трое, суток. Для того э, бывают всякие погодные условия, подход рыбы, движение рыбы по водоему. Вот. Ты как бы первые сутки ты подбираешь ключ к этому водоему, если ты его как бы не, не знаешь. И в дальнейшем уже начинаются конкретные поклевки, когда приходит рыба. Поэтому одних суток это очень мало для как бы, ловли карпа. Минимум 2-3 дня. Рибалка це безумовно один з видів змістовного відпочинку та дозвілля. А спортивна рибалка це змагання, трофеї та адреналін, стільки зусиль, стільки наживки і приманки, і все для того, щоб потім відпустити здобич у ставок. Такий принцип спортивної риболовлі. І рибалка його дотримується непорушно, адже для нього риболовля це не нажива, а спорт захоплюючий і азартний. Есть опять Амурчик. Проплывают будни, словно мутная вода, без конца в аквариумах жизни, пронося с собою через долгие года Все его смешные афоризмы.